Сниму видео о том, как убрать зазор. У меня он небольшой, но попробуем убрать его. Снимаем нижнюю полку. Она выкручивается тут на 4 болтиках держится. Тут один с краю посередине и с другого края с правого. Снимаем полку. Тут 2 болта на 10. Вынимаем, снимаем вот этот ящик. Так, перчатки лежат. Пустой. Небольшой зазор есть. Попробуем его убрать. Хоть насколько-то. Перевернуть вот эти вот пружины в другую сторону. Не на открытие, а на закрытие. Стопор. Вот он. Снимаем стопорочек. Вытягиваем шплинт этот. Переворачиваем пружину. Сниму видео, тут то же самое. Вот такая хрень. То есть эта пружина вот идет на стяжку. Пальцем вы чувствуете. Вот она упирается. Идет на стяжку. Мы делаем наоборот. На растяжку. Вот в эту сторону. Вот, я сейчас попробую согнуть ее. Вот сюда вот, наверное. В край. Я вообще не в ту сторону гну. Под ним сатижме неудобно. Ну так, что-то мне кажется слабенько. Не пережмет. Все так она закрывается. Эффекта будет мало, сейчас посмотрим. Ну, в общем, должно получиться вот так. Оттяжка ближе сюда, а тут наоборот. Вот она. А тут вот. В две разные стороны. Так вот, сюда вот упираем. Я ее чуть подогнул внутрь еще, чтобы более большой угол. Вот она уже начинает, вот она уже притягивает. Сейчас попробую с этой. Также буду подгибать, потому что от стандартного эффекта мало, если не подгибать. Вот. Чуть я, ну, не поджал, а докрутил чуть-чуть. Немножко. И упер ее вот в стоечку, потому что она вот сюда в панельку упиралась. Все-таки не видно, что было. Смысл заключается в чем? Вот я ее разобрал. Вот мы ее вынимаем. Видно то, что пружина стоит вот так. Как мы ее переворачиваем. Сейчас я покажу. То есть стояла она вот так. А мы ее ставим вот так. И эффект. Сейчас я... Тут вот угол. Тут почти под 90. Упирается в панель. Я сейчас вот сюда докручу пассатижами двумя. Вот. И упру ее тоже вот в эту. Кстати, на коленке лучше не ставить. Панель у меня, по крайней мере, пачкается. Не знаю, как у вас. У меня пачкается. Она трескается легко, но обидно. Эти эксперименты, потому что у меня вот это получилось. Вот на какой угол. Видно, а это вот на какую уже натяжка пошла. Если она ее притянет, она ее здорово притянет. Это от того, что я перевернул, докрутил и упер. А тут я начал
экспериментировать. Добился более худшего результата, дабы на этой. Даже не знаю, что делать. Нет, что-то еще хуже стало. Не нравится. Сюда вкручивают саморез какой-то. Что-то там регулируют, настраивают. Мне кажется, такая-то хрень. Только в середине еще больше стянется и все. Так, посмотрите, здесь так. Даже какая-то кривая крышка. Зазоры все эти меня вообще не устраивают. Перевертывание не оправдало, как пишут на форумах. Что я могу предложить? Карпет взять и обклеить карпетом. Нашел маленький кусочек. Остатки я на семерке потолок клеил. Вот. Зазор этот уберется и даже наоборот как-то выделится на вашей машине. Бардачок этот. Вот примерно вот так вот это будет выглядеть. Зазора не будет. Щели уберутся. Будет такая вот бархатистая. Можно другой цвет. Их, по-моему, 3 цвета. Черный, серый, белый. Вот так вот с зазором сделать вот отсюда. Вот отсюда. Нарез я не стал вкручивать. Это по-колхозному вообще. Ужас. Потому что сама по себе полка кривая. Сама по себе, наверное, от времени. Жара. Вот она притягивается. В бардачке там не пойми чего лежит. Вот она зажимает ее от тепла. Тепло, вечером холодно. Она ее оттягивает, подтягивает, выгибает. Либо новую полку. Так что я не верю тем, кто пишет вообще на форумах. Те, кто пишут на форумах, то, что эффект очень хороший. Не верю я этому. Нет пружины, саморез это вообще не знаю. Я примерно прикинул, я не знаю, с какой силой его нужно сжать. Тут тогда будет щель. Тут тогда будет она неровная. Должна быть она вот так вот. Примерно. Тут уже будет перехлёст. А тут, не знаю, мне можно саморез отсюда прикручивать. Саморез отсюда. Там усиливается между предохранителями. Я буду делать вот так вот. Тяну как карпетом. Клей не обувной, простой потолочный клей. По-моему, называется Титан. Все, и не будет у вас видны все эти зазоры, мунзоры. Что еще делал я? Вот такие вот у меня маленькие затишки. Подкнет. Вот. Вот что, когда она прямая, она вся буквально идет ровненько. Может также, может, я не знаю, огнем нет. Вот так вот разжать ее и в кипяток, чтобы ее растянуло. Пластик вот этот. Пластик потянет, она выпрямится, а дальше уже снизу вот отрегулировать, и она будет нормально, бля. Отстрелит они меня в глаз. Сниму тогда как по возможности по поводу карпета, что и как получится.
Куплю его, приклею, отрегулирую. Я думаю, будет лучше, чем саморезы вкручивать, приколхаживать что-то. Вот. Вместе с ней затянуть вот ручки. Тоже вот, чтобы удобно было. Оно и мягенько будет, и это. Собираю все обратно. Всем спасибо. Ждем следующего видео. Подписываемся на канал. Всем спасибо. До свидания.